Да, сейчас я всем привет, хочу вас познакомить с Куралай, и сейчас узнала интересный лайфхак. Расскажи, пожалуйста. Здравствуйте, уважаемые друзья! Хочу поделиться с такой новостью лаванды, именно масло лаванда. Вот, с этой маслом лавандом я спасла как бы ребенка своего от антибиотиков. Уже целый год, ровно год, в ноябре прошлого года я каждые 3 месяца ставила ребенку от бронхита обширного антибиотики. Каждые 3 месяца колола. Благодаря этому маслу я сейчас вообще забыла, что такие антибиотики. Что ты именно делаешь? Когда вот мне начинает ребенок кашлять, я 2-3 капли беру на в чистом виде? В чистом виде, на шею, на грудь мажу, растираю и на спину. А ножки не надо стопы? Можно и на ножки. Если у него болит животик, я сразу в пупок пару капель туда. У него перестает. И сразу через минуту он начинает хорошенько отхаркивать, вот это все проходит. 2-3 дня, в день 5-6 раз. И все, моментально проходит вся простуда. Спасибо большое. Удачи. Спасибо большое. Да.